Я за Україну молюся, мій Боже. Вірю в твоя милість, людям допоможе не в пишних палацах, процвітає воля, а в молитві з Богом. Схилимо коліна, щоб сміхала світу, вільна Україна і моя молитва, Розірве кайдани і на Україні, Так, і молитві дихо, схилимо коліна, щоб сміхала світу, вільна Україна і моя молитва, Розірве кайдани і на Україні. Пять, да? Чтоб не лились слезы, матинки и тата, что была мжи вильна. Так, вот четвертый дом, четыре человека. А тут вот какой был дом? Так, и писят 50... первые пять человек. Все, все. Все. Это где? С малосемейки, да? Три, три женщины. Те, которые просто ленивы, пусть дома себя. А те, которые не могут ходить, я понимаю. И хлеба хлеба тоже. i Господи, мы благодарим Тебя, Господи, что, Господи, можем к Тебе обращаться да. сейчас, Господи, хочу, мы обращаемся во имя Иисуса Христа Божия, благослови, Господи, благослови, Господи, эту женщину, Господи, благослови ее своим благословением, поставь защиту и ограну, даруй мир, Господи, видишь, что она к Тебе взывает, Господи. Слава Тебе, Господи, яви свою славу, яви свою силу, здоровье, Господи, в ее жизни, Боже. Поставь, Господь, защиту и охрану. Пошли. Ангелов своих, Господи, Господи Аллилуйя, слава Тебе, Байк. слава Тебе, Христос. Великое имя нашего великого Господа, Байк. Господа Байк. Бога, Байк. Отца, Байк. Сына и Духа Святого. Аминь. Аминь. Не бойтесь, верьте, Господь живой.